У меня перестало работать приложение на телефоне Сбербанк онлайн. Пошла разбираться в Сбербанк. В чем дело? Мне сказали, вы в реестре террористов и экстремистов. Меня зовут Елена Родвикова. Мне 47 лет. Меня осудили по статье о призывах к экстремизму и терроризму. И суд присудил мне штраф в 330 тысяч рублей. Любые люди, комментирующие что-то ВКонтакте, они могут оказаться на моем месте. По закону администрация ВКонтакте предоставляет данные обо всех ваших комментариях за последние 10 лет. Но мне пригрозили, что если я не успею за 2 месяца выплатить эту сумму, то наказание могут сменить на другое, то есть могут посадить в тюрьму и ребенка отправить в детский дом. У меня было свое ИП, я занималась продажей цветов и оформлением подарков. Покупатели, они идут не все время, то есть есть свободные минуты, и сидишь там в интернете, читаешь новости. Ну, какие-то новости меня особенно возмущали. Естественно, я высказывала свое мнение, как мое отношение к этим ситуациям, которые освещались ВКонтакте, да, в этой социальной сети. В феврале стук в дверь. Я открываю, стоят бравые ребята. Нам очень нужно с вами поговорить. Мы вот ФСБ. Я говорю, ну, говорите, пожалуйста. Нет, говорит, надо с нами проехать. Когда мы ехали сейчас, вот в этот раз уже в ФСБ, они говорят, вы так, ну, как бы спокойно ко всему относитесь. Я говорю, а мне что нервничать? Я закона не нарушаю, я как бы вполне законопослушный гражданин. Как бы я не ворую, не убиваю, не граблю никого, не краду ничего. Мне чего бояться? Они такие, ну нет, вот есть чего. Я говорю, ну чего? Ну неужели, говорю, комментарии ВКонтакте вам тоже, говорю, не понравились? Они такие, ну да, вам что, заняться нечем больше? Комментарии ВКонтакте читаете? Я говорю, у нас что, вся преступность искоренена, то есть нету ни грабителей, никого, да? Да, он не один был, там было 8 комментариев за 3 года. Они их нашли, оказывается, еще в 19-м или в 20-м году в начале. Нашли эти комментарии. И что они ждали, почему они не возбуждали дело до 21 года, я даже не знаю. Я, наверное, жалею, что высказалась в острой форме. Не жалею, что высказалась, жалею, что так резко. Вот, то есть нужно было, наверное, как-то помягче. А то у нас власть не любит, когда ее сильно негативно озвучивают ее действия и отношение к ним. Все, что против действующей власти, это все экстремизм. Все, у них логика вообще проста до невозможного. Все, что против них, это все экстремисты и террористы. Все. Я говорю, вы что, на полном серьезе вот так считаете? Вот у вас тут написано, осуществляя опасность содеянного, там, преследуя какие-то свои цели, там, преступную деятельность. Я говорю, вы серьезно так считаете? Он говорит, я так вижу. Понимаете, они мне как объясняли? Если у нас все готово. У нас уже все есть заключение экспертиз, у нас все уже прям вот вообще все готово, осталось только твое признание в вине, и все, мы передаем дело в суд. Я говорю, подождите, стоп, а почему я должна это признавать? Они говорят, ну это же в своих интересах, вот если ты не признаешь, мы тебя сейчас в тюрьму на 6 лет посадим, а ребенка в детский дом отдадим. А если ты признаешь вину, то мы тогда будем ходатайствовать, чтобы тебе дали минимальное наказание. Я считаю, что это прям угроза такая была, потому что, извините, они прекрасно знают, что я одна воспитываю ребенка, у меня нет ни родителей, ни как бы сестер, братьев, куда я могу его оставить. Обыск был, он проводился летом, мы спали с ребенком, в 8 часов утра раздался такой стук в дверь странный, я пошла открывать, там куча народу, ну в глазке увидела, я говорю, кто там? Ну, следователь такой, это я, там, следователь, мне типа нужно провести у вас обыск. Я говорю, так подождите, какой обыск, мы еще спим. Он такой, ничего не знаю, у нас тут все уже и понятые, у нас все готовы, вот давайте открывайте двери. Слава богу, на ребенке это никак не отразилось, то есть у него свой мир, у него все хорошо, все весело. Ну, иногда он, конечно, просит, мама, мы можем там это себе купить, там, заказать.
А так как у меня нет карт, я не могу что-то заказывать через интернет. Я говорю, ну, к сожалению, пока нет. Давай, говорю, в следующий раз. Он это спокойно воспринимает, говорит, ну, окей. Да, у меня сейчас все заблокировано, все карты, счета, то есть все, что было. Я теперь получаю алименты на почте, детское пособие тоже получаю на почте, то есть наличными деньгами. Естественно, в магазине я также расплачиваюсь наличными. Из доходов 20 тысяч у меня 10 уходит на коммуналку и 10 уходит на еду. В принципе, все. То есть никаких там заказов по интернету даже не предвидится. Но когда вот это все началось, я стала читать, и я думаю, о, так я, оказывается, не первая, оказывается, это столько народу уже вот за такую ерунду, за такие комментарии ВКонтакте привлекают к уголовной ответственности. И мало того, что как бы вот у меня, допустим, штраф, а людей сажают. Штраф был 350 тысяч изначально, но на апелляции суд снизил сумму на 20 тысяч. Ну, как бы вот подарок с барского плеча. Я никогда не думала, чтобы уехать из России, но теперь мне очень многие написали, что Елена, не расстраивайся, у тебя теперь шикарный кейс для переезда, для просьбы с политического убежища в любой стране. Для меня ВКонтакте всегда было чем-то вроде такого общего чата, где все болтают, общаются. Абсолютно, да, то есть свободная зона, говоришь, что хочешь, то есть это просто болталка. Все друзья отнеслись с таким непониманием. Это, говорит, это у нас происходит, это вообще реально, это тебя серьезно за комментарии ВКонтакте привлекают? То есть все воспринимали это как что-то ненормальное. Единственное, что одна подруга, с которой мы 30 лет дружили, она, как только ее допросили, она сразу прекратила со мной общение, то есть вообще меня везде заблокировала, в черный список, все. Я не знаю, с чем это связано, как бы, возможно, ее запугали ФСБ. У меня такое ощущение, что я живу в книжке Оруэлла, вот честно. То есть я даже Лене так сказала, я говорю, я только как раз прочитала вот это вот 1984, да, Оруэлла. Я говорю, вот у нас что то же самое происходит. Нельзя говорить, нельзя думать, если ты там не так скажешь, там большой брат за тобой следит. Я говорю, у нас что то же самое происходит. У меня было полное ощущение вот Оруэлла. Ну, смотрите, после суда я еще хуже стала относиться к действующей власти. То есть, если раньше я их просто как бы недолюбливала, так вот прям сильно недолюбливала, то теперь я вообще категорически против действующей власти. Все люди, практически все, которые осуждены за комментарии ВКонтакте, за лайки, за репосты, ну, это, я считаю, что это такая игра запугать народ. Чтобы боялись думать, боялись говорить, боялись что-то показывать, высказывать против действующей власти. Но это мое личное мнение. Мы объявили сбор. Пока собрана сумма 37 тысяч. Это, конечно, немного, но я надеюсь, что все-таки получится, потому что для меня собрать такую сумму нереально. Даже если я обращусь в банк, мне не дадут кредит, потому что я в списке террористов. Почему я не унываю? Мне, во-первых, некогда унывать. У меня растет ребенок, у него впереди целая жизнь. Если у него постоянно перед глазами будет такая мама, которая находится в депрессии, там, я не знаю, какая-то поникшая. А потом, знаете, у меня был очень тяжелый год, 2004, когда я потеряла всю семью. Это мама, папа и младший брат. Поэтому я думаю, что вот эти все неприятности, вот это вот уголовное дело, штраф, еще какие-то, это не более чем временные неприятности. Это все пройдет, это все проходит, это можно пережить.